Рядом с Пицундой есть чудесное место, называется озеро Инкид. И там дальше есть еще одно озеро. Называется оно Пицунда. То есть около Пицунды есть два больших озера. Одно побольше, а другое поменьше. Вот это берег Инкита. Тишина. Машины летают. Место очень классное. Спокойствие. Тут рыбы, кстати. Бывает, Инкид снижается уровень воды в нем, прям так заметно. Сейчас вот это высокая вода. На него неплохо ловится, но это надо лезть в воду по уши. В каналах лучше накопать, но там водичка так себе запах. Да, раков здесь. Белые, тоже мне незнакомые. Вот, белая цапля. Луч, глянь. Вот так вот белая цапля. Видишь их? Даже гнездятся, а кто-то останавливается во время миграции. Над Пицундой луна высоко. А здесь вот, судя по всему, ипподром будет. Да, место классное. Интересно, сколько здесь... Я как-то раз видел отсюда, мужчина выходил, у него, ну вот, мешок был с собой, мешок. Может, это последний мешок был? И журавли, и цапли. Слушайте, здесь просто царство. Thank you.
Сапель увидишь. Смотри, мы сейчас будем ехать. А ты их увидишь. Какие красивые мухи. Слушай, они сегодня все от меня улетают. Эта цапля тоже от меня улетела.